Здравствуйте, уважаемые дамы и господа, здравствуйте, дорогие товарищи, город Санкт-Петербург. Время время 14 часов 17 минут. Сегодня 30-е. 30-е? Да, 30-е. Ох, мне надо девушку поздравить. 30 марта 2022 года. 30 марта 2022 года. За бортом +1. Солнечно. На горизонте есть облачка. И впереди есть облачка. Такие легкие, создающие объем неба. Вот, Саша, знаешь как? Вот ты глубину неба понять не можешь. Вот когда оно абсолютно голубое, ты смотришь, и ты не видишь края. Ты не понимаешь масштаба, ты не можешь сориентироваться. У тебя нет никаких других ориентиров, за которые бы мог ухватиться твой глаз и сказать, вот тут так, вот тут так, вот тут так. И поэтому это небо вот такое бесконечно глубокое. А когда есть облака, тогда действительно можно за что-то ухватиться. И есть возможность оценить вот эту вот всю масштабность. Вот так вот. Так, ну что, доедем до следующего поворота, чтобы поближе. Я люблю. Так, я люблю, но там что-то такое. А нет, там проехать можно. Проехать можно. Ну, если что, будем корячиться. Давайте. Вот так вот. Торговцы развернулись. Фигней всякой торгуют. О, лавки, смотрите. Все открыты. Все открыты. Я вообще не вижу закрытой лавки. Все торгуют. С этой стороны тоже ни одной закрытой не вижу.
Все торгуют. Конечно, наверное, торговля идет не так бойко, как летом, когда множество туристов тут. Но, тем не менее. Ого, какое движение, Саша. Чтоб отсюда стояла пробка. И я такого никогда не помню. Хотя, может, там что-нибудь просто случилось. Облака, посмотрите, как быстро летят. Шпиль Михайловского замка. И на фоне фильм шпиля Михайловского замка можно видеть, как они быстро движутся. Природа возникновения ветра. Почему? В одном месте воздух холодный, он не нагрелся, а в другом теплый. Там, где теплый, там давление повысилось. И начинается передвижение в сторону того, где холодное. Но в конце концов, по моему мнению, должно как-то произойти устаканивание данного вопроса. В конце концов, все должно успокоиться. Но, видимо, это все происходит так вот в длительном периоде, потому что Земля же вращается, подставляя разные части Солнцу. И вот хаотично идет нагревание. Откуда происходят ураганы, вообще мне непонятно. Как вот может быть ураган? То есть это значит, где-то в одном месте нагрелось настолько, что оно В центре перемещается. нагревается? А? В центре нет. Либо в центре нагревается, либо охлаждается, и вокруг начинает воздух вращаться.
что Ты сейчас говоришь про что? про ураган. Ну, ураганный ветер, который там 50, 70, 80, там, 100 метров в секунду. Ну, совсем уже, так сказать, я даже не знаю, есть такой ураган или нет. А я размышляю просто, как он возникает. Если ты там про вихри, которые возникают, ну, это там совсем другая у них природа и смерчи. Это совсем другая природа и по-другому как бы, наверное, происходит, потому что это более местные явления, такие, чтобы вот там на расстоянии 300 километров дул ветер в одном направлении, и дул он постоянно и с одной и той же там скоростью, как так происходит. Я думаю, что метеорологи, которые занимаются этими вопросами, эти закономерности уже давным-давно знают. Это мы просто в неведении пребываем, и поэтому не можем ничего внятного по этому вопросу сказать. Почему самые почти мощные компьютеры, которые имеются, они занимаются тем, что рассчитывают, ну, именно по метеорологии. Для чего? Ну, потому что, значит, закономерности какие-то есть. А раз требуется большой компьютер, значит, эти закономерности уже оцифрованы, и можно с помощью этих закономерностей выдавать какие-то предположения. В то же время, о, Господи, все это ксивое, в то же время этот компьютер может являться тем, кто как раз эти закономерности и формирует. Потому что на такие компьютеры стекаются вся информация с метеостанций. Данные о температуре, влажности, направлении воздуха. И они все обрабатываются, и какие-то закономерности, которые позволяют потом строить предположения, которые будут уже не просто предположения, а это будут такие серьезные выводы, которые позволят прогнозировать погоду. Интересное занятие, интересные вопросы. И самое главное, что, знаете, там вот в этом вопросе очень много интересного того, что ты всегда будешь иметь работу, потому что до конца исследовать. Так, Саша, ты еще зеваешь тут, что ли? Меня Это заразно. Это заразно? То есть это ты меня заразил или я тебя заразил? Не знаю. То есть ты меня заразил? Или ты меня Нет, заразил. по-моему, ты зевнул, после этого я начал тут зевать. Нет. Флюенс, не бойся, не бойся. О, тут выстроились редком. Ну чего? Редком выстроить. Что вам по трамвайным путям-то совесть не позволяет ехать? Ох вы, поцы. Ох вы, поцы.
кто тут жильный там уступит. Так, ну что, ветерок какой у нас? Сейчас вам скажу. Ну, как тут растаяло все, да, Саш? Да. Прямо как вот лето. Листочки бы еще. Так, ветер северо-западный достаточно сильный. Достаточно сильный. Эх, не успели. Так, полиция на усилении в бронежилетах. Ты думаешь, зачем? Не знаю. Похоже, Чехова за границей запретили. Да ну, Саша, это глупости. Ты вот давай-ка такие вот глупости не подхватывай. Никто там Чехова не собирается запрещать. Временное какое-то, так сказать, Да, временно. помутнение разума у людей бывает. Ну, Я же не говорю совсем. ну и давай так. Где его запретили конкретно? Если какой-то один театр решил в текущем периоде отменить постановку какой-то сцены, этой самой пьесы Чехова, ну ему решил. И что? Та-та-та-та-та-та.
как быстро облака летят. Вот тоже сейчас на фоне вышки. Вам, друзья мои, к сожалению, не видно. Я наклонился, так смотрю вверх. Прямо как белогривые лошадки быстро мчатся. Где угодно, на газонах, в проездах, с нарушениями. Ой, народ наш. Штрафовать надо. Мы сейчас с вами ехали, вот мы, если поедем, мы там остановимся. Менты там занимаются коррупционной деятельностью. Вывозят машины, которые стоят с нарушением, но которые не мешают абсолютно движению. Которые не стоят на газонах, которые не стоят где-то там, где они могут препятствовать движению. Просто стоят там, формальное такое, там по две полосы движения в каждую сторону, и вот они стоят в правой полосе, и между ними и этим самым, и между машиной и сплошной линией разметки, ну вот там расстояние. Так, ну что вы тут, дяденьки, оставили. Молодцы. Так, Саша, выходи. Хорошо, выхожу. Так, друзья мои, все, добрались. Всем удачи, всем счастливо.